Да, долго не уходит, крутится в одном месте. Вот активно пошел за рыбой. За рыбой пошел. Классно. Сейчас девок напугает. Значит, не запутанный. Головой водит, туда-сюда пускает эти свои лучи, ловит, где рыба есть. Сейчас как выпрыгнет. Может быть. Ну, либо погонится за кем-то. Вода какая прозрачная, как его видно. Ага. Вон рыба. Слева от него. Ну, прямо перед ним. Сейчас может кинуться. Увидела его, текать сразу. Только это не приходит. Это Пошел.
По-моему, он опять девок погасил. Не-не, он погнал рыбу, погнал. Гоняет. Я же говорю, к девкам. Позируется. Обычно двое, ты сам, ты сама. Так и сколько он отсюда не уходит. Ну, уже 10 минут точно крутится.